Встречайте лучшую альтернативу обоям и плитке в 2025 году – гибкий мрамор. Он выглядит в разы эффектнее привычных обоев и при этом обходится значительно дешевле плитки или керамогранита. Этот материал не выцветает, устойчив к влаге и загрязнениям, а его установка настолько проста, что с ней справится даже новичок. Это не только сэкономит ваше время, но и избавит от лишних расходов на услуги мастеров. А еще я собрал 5 отличных вариантов замены обоев, которые вы найдете на моем дизайн-канале по ссылке в описании профиля.